О чем мы говорили, да? Сушильную камеру, которую можно... Не надо, все видим, пускай стоит. Все хорошо, да, мы все видим. Да. Которая у нас получается по конструкции. Да. Значит, у нас здесь четырехканальная система, да, как вы уже увидели, да? Вот. Значит, с левой стороны, в углу левой стороны будет у нас задвижка установлена. Каменный режим, протопки ловится, прямая труба. Да, регулируемый. У тебя на старой печи такая была, когда открывала только она не стопкой была связана, не стопкой она была связана как бы поддувалом тягой, а там как бы не топка была, которая с трубой соединялась напрямую. Да. И вот старую печь мы разжигали, мы туда, грубо говоря, закидывали, создавали тягу. Здесь перекрыто, потому что если бы у нас бы не было задвижки, было бы также все перекрыто. Что и с правой стороны. Поэтому вы, когда подбрасываете дровишки, вы желательно открывать задвижку каминного режима. То есть, когда мы открываем дверцу, да, получается большое сопротивление, когда дым идет по газоходам. Поэтому желательно, именно когда подбрасываете, мы открываем летний режим, чтобы не поддымливало из-за дверцы. То есть дым идет при открывании задвижки сразу напрямую в дымоход. Ну или вы захотели погреться у каминного режима. Вы дверцу открыли и греетесь с чистым теплом камина. Вот это мы сейчас говорим о каминном режиме. Вот. Ну это вы нам потом еще все расскажете, наверное. Да, мы это еще раз расскажем вам. Да, дальше. Что еще? Значит, еще раз. Труба у нас будет в левом дальнем углу. Кирпичная труба, да? Которая пройдет. Значит, ну там она в комнате выйдет, да? Да, значит, выйдет она на второй этаж и затем уже на высоту. А это трансформация на кирпич или на два кирпича разница, если по высоте брать? Ну, трансформация сечений по... Это придовка. Ну, придовка. Это через один или через два? Это каждого ряда придовка. Это вот каждого ряда. Да. Это вид сверху, да, мы смотрим каждого ряда. Значит, у нас вот нумерация их. Каждого ряда. Значит, прочистная дверца. Значит, прочистные дверцы, да, вот один есть момент, который, да? Да. Анатолий Павлович, сейчас возник вопрос. Она будет у нас вторая. Одна, она, значит, с левой стороны будет одна, а с правой стороны две будет. Поэтому или мы делаем параллельно, да, одна над другой, или смещение. Есть ваши пожелания? Или на наше усмотрение? На ваше. Ну что, ничего, как красиво, дай Бог, чтобы работало так же, как да. Вам нравится? Нравится. Да. Самое главное, что пойдем чтобы нравилось заказчику. Да, пойдем таскать. Да, хорошо, сейчас. Ну, мы нам...